Друзья, всем привет, с вами снова дядюшка Он, или Андрюха, как кому удобнее будет. В общем-то, сегодня снова про инструмент, потому как вряд ли кому будет интересно, что я тут сначала эту мебель разобрал, теперь собрал. Вот, про инструмент. Итак, очередное мое приобретение. Дрель, миксер Vortex DM1311F. Встал у меня вопрос о покупке миксера. В общем-то, заскочил в магазин, долго не думал, купил. Что повлияло на решение? Во-первых, размеры. Очень дрель такая компактная, рукоятка можно ставить с 3 сторон под любую руку, плюс еще легким движением, так сказать, шелудивых ручек еще такая ручка типа как у лопаты на черенке, ставится здесь торца, то есть вот получаем вот такую штуку. И так можно повернуть, и так, и как хочешь. Итак, по быструке тактико-технические характеристики. Мощность 1100 Вт, оборотов 580, посадочный размер оснастки, то есть вот этот диаметр винта М14, зажимной патрон 13 мм, максимальный диаметр сверления в дереве 40 мм, в стали 15 мм. Ну, степень защиты IP20, вес без оснастки 4 килограмма. Вот. Ну, уровень звукового давления 95-104 децибела. Комплект поставки. Поставлялся он сама дрелка, естественно, ручки, переходная такая, как это сказать, гайка, муфта, то есть для перехода на венчик. Вот. Что еще было в комплекте поставки? Производители предусмотрительно положили вот таких 3 ключика. Вот таких 3 ключика: 22, 19 и 17. 22 на гайку венчика, 17 на переходную втулку и 19 на шпиндель инструмента. Что еще, какие преимущества, что мне понравилось, что не понравилось. Понравилась регулировка оборотов здесь на клавише пуска, здесь же под пальцем реверс, все удобно. Опять же повторюсь, меня подкупил размер, компактность, ну и мощность, само собой. При диаметре венчика 120 миллиметров большое ведро месит уверенно, очень, в общем-то, даже не напрягается. Не понравился мне шнур. Мало того, что ПВХ, вот, он очень короткий. Длина его примерно метр 80, вот, метр 90, коротковатый. Вот, когда я окончательно психану, я его поменяю и
месяц я помесил им всякую грязь, и уже, то есть, после того, как есть какие-то во мне сформировались отзывы о нем, поэтому вот решил рассказать. Сделан он в Китае, Vortex. Сейчас у нас этот бренд наводнил магазины. Стоит порядка $50, там каждый уже свою валюту переведет. Вот поэтому цена тоже весьма демократичная. При желании, накрутив сюда обычный патрон, мы получаем мощную дрель с сумасшедшим крутящим моментом. Поэтому и называется дрель-миксер. Ну, по работе нареканий нет никаких. Очень мощная машинка, и, в общем-то, те задачи, которые на нее возлагаются, она отрабатывает очень даже достойно. Вот. Да, еще забыл сказать. Кнопка есть фиксации в нажатом состоянии. Возврат идет вторичным нажатием на клавишу пуска. А вот такой мой краткий обзор. Думаю, ничего не упустил. В общем-то, доволен. Опять же, я не страдаю брендоманией. Просто вот так вот мой выбор пал. Поэтому, что покупать, решите сами. Вот, а я буду на этом заканчивать. Кому понравилось, ставим палец вверх. Кому не понравилось, ставим палец вниз. Вот, если есть что-нибудь дополнить к описанию этого инструмента, если есть у кого-то опыт работы с этим инструментом, какие-то неполадки или еще что-то, можете писать в комментариях. Вот, я же буду на этом прощаться. Традиционно хочу пожелать всем мира, добра и благополучия. С вами был дядюшка Ру, Андрюха. Всем пока.